Российской Федерации отмечается День народного единства. Эта дата вновь напоминает о силе народной воли. События многовековой давности сейчас служат символами любви к Отечеству и вере. Сегодня мы говорим друг другу: мы вместе! Мы народы России! Мы едины! Внимание! На государственный флаг Российской Федерации равняйсь! Смирно! Государственный флаг Российской Федерации поднять! Добрый день, дорогие друзья! От всей души поздравляю вас с Днем народного единства. Праздником, который на протяжении сотен лет объединяет наши народы. Именно в единстве народа и нации кроется наша сила, прошедшая через суровые многовековые испытания. В этот день, 4 ноября 1612 года, россияне разных вер и национальностей преодолели разделение, разгромили грозного супостата, привели страну к миру и согласию. Народ и вера в свою страну разгромили наполеоновские полчища. Выставили и победили врага у стен Москвы, Ленинграда, поставив победную точку над нацизмом в Берлине. Сегодня на Украине фашизм вновь поднимает голову. Тысячи приморцев, представители всех национальностей нашей страны, мужественно и с честью выполняет свой воинский долг, громя фашизм на украинских фронтах. Сотни тысяч приморцев своим мирным трудом куют победу здесь, помогая, снаряжая наших бойцов. На деле притворяя в жизнь лозунг о единстве армии и народа. Мы верим в силу духа нашего народа. Мы верим в могущество нашей страны. Мы верим в нашу победу,
С праздником, дорогие друзья! С Днем народного единства! Ура! Слово предоставляется депутату Законодательного собрания Приморского края партии «Единая Россия» Владимиру Владимировичу Исакову. Дорогие друзья, сегодня великий день для нашей страны, потому что мы сегодня празднуем единство нашей Родины. Все граждане Российской Федерации, вне зависимости от вероисповедания, национальности, чувствуют единение в этот день. Очень много наших приморцев участвуют в боевых действиях в специальной военной операции. Партия «Единая Россия», Федерация профсоюзов Приморского края максимально помогают и мобилизованным, и оказывают поддержку семьям мобилизованных. Сегодня каждый, кто находится в Приморском крае, должен своим трудом, своим участием помогать и стране, и всем тем, кто воюет сегодня за нашу Родину. С праздником, приморцы! Сегодня праздник актуален как никогда, потому что в свое время этот праздник, мы помним уже, и возник как раз, когда иностранные агрессоры уже были на нашей территории. Сейчас они подступали к нашей границе. Поэтому это как никогда актуально, что мы вместе, мы здесь, что многие приморцы сейчас отстаивают интересы нашей страны, интересы русского мира, знаете где, участвуют в специальной воинской операции. А мы должны их всех поддерживать. И сейчас мы видим, что единение становится даже шире, потому что во многих странах по всему миру люди, именно люди, простые люди, ну вот, употреблю слово «народ», они выступают за Россию. Они понимают, что Россия, что мы правы в этой ситуации, что Россия – это консервативные ценности, а не то, что где-то прививается, что Россия – это честь и гордость, что Россия – это та страна, которая выступает не только за свой суверенитет, но пытается отстоять практически весь мир против того диктата, который начинают навязывать по всему миру правительство. Но сейчас мы видим, что эти правительства будут меняться. Уже у нас даже во Владивостоке не очень жарко. А скоро во всей Европе и во всем мире наступит зима. И тогда уже поймем, что именно русский дух, что мы можем выстоять. Мы отстоим, как обычно это бывало. Это было и во время татаро-монгольского нашествия. Россия спасала всю Европу от этого. И с Наполеоном так же было. У России есть великая миссия. Именно отстаивать правильные ценности во всем мире. Потому что Россия — это великая страна с великой историей, многонациональная страна. Большой
России прекрасное место вызывает лишь только восторг. Нам судьбой суждено здесь родиться, величайший мой Дальний Восток. В нем прекрасно и все, что ты видишь, море реки, леса и поля. Там ступила нога человека, а рука вознесла города. Мой Дальний Восток, Россия, сто тысяч дорог сплетается в метах. Смертной печалью родимая дышит страна, за далью, за синюю далью земля весела и красна. Свобода победы ликует в чужой лучезарной дали, но русское сердце тоскует вдали от родной земли. В безумных, опасных томлениях, томясь, как заклятая тень, тоскует о скрупных селениях, о дыме родных и, пожалуй, всякого спроси, радуясь, свирепствуя и мучась, хорошо живется на Руси. Светлый мы, таинственный предвидный, плачут вербы и шепчут тополя, но никто потом крик журавлиный не разлюбит общие поля. Недаром вас звала Россия на праздник мира и любви. Но знаете, гости дорогие, вы здесь не гости, вы свои, вы дома здесь, и больше дома, чем там на родине своей. Здесь, где господство незнакомо иноязыческих властей. Здесь, где власти и подданство, один язык, один для всех. И не считается славянство за тяжкий первородный грех. Хотя враждебную судьбиной и были мы разлучены, но все же мы народ единый, единой матери сыны. Но все же, братья мы родные, вот, вот что ненавидит у нас. Вам не прощается Россия, Россия не прощает вас. Смущает моя испуга, что вся славянская земля в лицо и верую, и другу, и мы скажем, это я. Меня словом сознание, отлимается в своей крови, славянское самосознание, Ага, что ты, не забывай его! Да, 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 да
славян. И то, что длилось веками, лишь тащилось и поднесь, и тяготеет и над нами, собранными здесь. Еще болит от старых болей вся современная пора. Не тронуто косово поле, не срыта белая гора. И между нас позор немалый, в славянской всем родной среде лишь тот ушел от их опалы. И не подвергся их вражде, кто для своих всегда и всюду злодеем был передовым. Они лишь нашего Иуду чистят лобзанием своим. Опально мировое племя, когда же будешь ты, народ, когда же упразднится время твоей и розни, и невзгод? И грянет клич к объединению, и рухнет то, что делит нас. Мы ждем и верим провидению, ему известны день и час. И эта вера в правду Бога уж в нашей не умрет груди. Хоть много жертв и горя много еще мы видим впереди, но жив верховный промыслитель, и суд его не схудел. И снова царь-освободитель за русский выступит предел. Нежной стране, не безгрешной правды, но безгрешной.